с душой и сердцем, сердцем. Этот маленький мирок над рекою городок, знакомый с детства, с детства. И несет течением стыд под нависшие мосты огни и звезды, звезды. И кружит, кружит река в отражениях облака. Цветущий город, Боровичи, Боровичи, он сердцу дорог. Боровичи, Боровичи, он вечно молод. Ты как звезда свети в ночи, Боровичи. Сейчас в дороге где-то, где-то встретит издали тебя город нежно и любя полоской света, света. Успех улочек уют незаметно приведет к родному дому, дому. Станет на сердце теплей, нет родней Боровичей. И слава Богу, слава Богу. Боровичи, Боровичи, цветущий город. Боровичи, Боровичи, он сердцу дорог. Боровичи, Боровичи, он вечно молод. Ты как звезда свети в ночи, Боровичи. Он вечно молод. Ты как звезда свети в ночи, Боровичи, Боровичи, цветущий город. Боровичи, Боровичи, он сердцу дорог. Боровичи, Боровичи, он вечно молод. В ночи, Боровичи. Где раньше юность проводил, все заросло, все неузнаваемо. Это лестница, по которой ходил раньше. Сейчас идем на берег реки, где проводил детство.
Да, все заросло. Вот там у меня друг живет, детство. Иду так, вспоминаю. Много проведенного времени здесь. Вот здесь катались мы на санках с горы. Я здесь на мотоцикле в гору на Яве заезжал. Вот такой мост. Река Вельгия течет. Речка, говнотечка мы ее еще называли. Вдруг у меня забор решил огородить. У меня постоянно его сносит весной. Как лед идет, так все сносит ему. Вот этих деревьев раньше не было. Все заросло. Здесь раньше русло реки было. Здесь весной река разливалась. Вот здесь на мост не зайти было. Ходили в Закаленниках, щуку ловили с очками по весне. Вот дом, где я жил, даже его не видно. А я за завидочки и грудочки, чего же я люблю, да как буду умирать, прошу завидочку сыграть. Посидим под грушаю, ты завидочку запой, я тебя послушаю. А ты раздайся, мой веселый голосок, да расстояние небольшое, поле, озеро, лесок. Через темненький лесок, ты скажи, кому кричала, я слыхал твой голосок. А голубая голубиночка на... Все буквально изменилось за каких-то 18 лет. Вот так наездами приезжал. Сейчас идем по лестнице, вот ступеньки, сварщик Белов, 1966 года, поставил клеймо свое. Абсолютно никто ее не ремонтировал, ступеньки прогнили, здесь вообще нет ступенек. Обычно вот так вот здесь сворачиваешь и идешь к своему дому, который продан был. Вот здесь сенокосом занимались.
вот это все выкашивалось. Вот этих деревьев ничего не было. Вот этот клен был маленьким. Клен был с меня ростом. А сейчас видите дерево. Вот здесь катались на санках, спускались. Вот сзади меня дом стоит. Уже изменился фасад. Крышу ребята переделали вот буквально в этом году. Я даже с ним не знаком, потому что дом меня продавал, а моя мать, а я был в то время в Петербурге. Вот так все заросло, вот там река протекает, ивы-то вот эти были, вот эти березы были на уровне крыши в свое время, сейчас буквально не узнаю, насколько все это изменилось. Так вот, столько лет прошло. Ну, как раз дружок вышел на улицу. Сейчас поболтаем. Такая улочка. Есть что вспомнить, есть. Двухэтажный дом. Здесь в свое время жили неблагополучные люди. Я имею в виду. То есть ему пришел, ну кто, безработный, вот такой, дом хихи называли. Развалюшка. Вот здесь тропинка, по тропинке по этой. А здесь предельная фабрика была «Восход». Она сейчас в частных руках. Все заросло. Вот здесь был сад. Он и есть сейчас сад вот этот. Но я его не узнаю. По все выкашено в свое время. Мы сюда лазили через забор за яблоками. Сад был на нужды фабрики. Вот здесь грибы собирали под липами.